Так, задний редуктор Nissan Laurel. И вообще видео назову боль. Будет боль. Итак, прислал мне фирма Genstar рейку с ремонтом. Отремонтировали мне редуктор, но из рейки за 10 километров вытекло масло все. Манжеты начали раздуваться, потому что я хорошо уплотнил. Я разобрал ту рейку, которая у меня стояла. Она не текла в принципе, но у нее были вот это вал в подшипниках, разбитые опоры под подшипники. Я купил, уже рассказывал в одном из видео, бэушную рейку, отправил на ремонт. Там те же проблемы, ее загильзовали, все сделали, но течет. Блин, жесть. Genstar, большое спасибо. Сегодня снова снял. Минус литр жидкости, минус шайбы по 200 гривен, 2 штуки. И 2, наверное, с половиной часа работы. И много боли. Вот это отправлю. То, что у меня была, она в хорошем состоянии, течет. Вот ее детали. Вот ее шток, трубки, короче. Отправлю, загильзую. Куплю новые подшипники, соберу, может ее и поставлю. Потом по машине сделал схождение, ну рейку снял. Ведет сцепление. Я там много чего попеределывал, все равно ведет, буду снимать коробку, смотреть, что не так. Так, с тачкой мне достался задний редуктор. В заднем редукторе тоже как бы шумы легкой несвежести присутствуют. С тачкой мне достался задний редуктор вот в таком состоянии. Якобы, сейчас я поставлю. Постараюсь объяснить. Короче, редуктор достался. Ну да и достался. Вот у нас хвостовик. И вот это дистанционная шайба, которая типа как одноразовая. Ты ее обжимаешь, добиваешься определенного усилия. Сам хвост. Блин, в идеальном состоянии, вообще не к чему придраться. Планетарка. Сателлиты, люфты на сателлитах, все в идеальном, валы сателлитов. Блин, ну тупо вообще не могу ни к чему приколупаться, все в идеале. Подшипники. Вот подшипники все требуют замены. Будем подбирать. Я сейчас их поснимаю отсюда, повыбиваю. Самый страшный подшипник — это подшипник хвостовика наружный. Ему, короче, жопа. Сейчас я попробую, блин, показать, в каком состоянии. Вот в таком. Ну, в общем, там жопа. Там аж чувствуется пальцем выработка. Явно ему пробега до хера. Тот редуктор, что-то он как-то мне не нравится. Вроде бы он и не гудит, но у него огромнейший люфт между зубами. Его надо регулировать. Этот редуктор, ну тоже подшипник, вот видно, что жопа пришла. Этот редуктор я попробую реставрировать самостоятельно. Проверим. Подшипнички все сидели в принципе неплохо. Поэтому есть небольшая вероятность, что все хорошо. Поэтому сейчас буду выпрессовывать подшипосы.
думаю, что это мне поможет. Пошел. Тяжело, но... О, тяжело. Удобно под левую руку. Джапана подшипники. Осталась херня. Так, я теперь очкую палец себе отбить. Так, надо чем-то покрупнее, наверное. Ну, не сказать, что он критичный. Ну, желательно заменить. Дубль 2. Так, ничего у меня туда не смотрит. Это нет. Тоже нет. Все это нет.
Значит, выход один. Долбашить. Не. Слышно, я надеюсь. Такого быть не должно. Ну и шарики, в принципе, такие же. Ушатанные. Но больше всего в таких подшипосах страдает вот эта часть. Даже вот тут может быть якобы нету выработки. А вот та внутренняя, так сказать. Ну вот я сейчас с вами докажу. Там вообще оно вроде бы как в раковинах. Но для этого нужно воспользоваться болгаретой. Поэтому, если наружная обойма, мы все по ней диагностируем подшипник, и она в порядке, то это не значит, что подшипник живой. Потому что внутренняя обойма, вот тут еще японский подшипос, он стрёмный такой вообще. Сейчас я покажу. Тут вот эта херня толщиной, блядь, я не знаю, наверное, миллиметра 2. Но это редкость. Да, я прихерячил себе ручку. Блин. Вот то, о чем я говорил. Как выглядит так руки. Внутренняя поверхность. Это жесть. Понятно, что он гудит. То есть сам редуктор в порядке, но подшипники нужно заменить. И это на всех подшипниках. Так. Все.
Так, это один. Это будет второй. Так, эту херню мне в принципе тоже придется разрезать обойму. Ну, потому что я пока не вижу выхода, как его спрессовать. Так, этот диск упал. Видно, что я творю, не? Так, тут у нас на подшипнике стоит дистанционная втулка. Ого! Я пока не придумал, как его спрессовать. По поводу обойм. Я попробую замереть так. Она в раковинах, ну таких, где-то по полмиллиметра, такая волнистая, в общем, поверхность, как морская водичка. Так, у меня есть один инструмент. Так. Так, вроде бы витки везде одинаковые. Видно? Вечно очкую, видно, не видно.
графиточка. Так, тут, по-моему, 17. Нихер. Короче, закрепить мне нечем. Короче, стараемся. Я надеюсь, я ничего не загандоню. Думаю, надо пообстучать. Ну, не идет, я так сказал бы. Так, подожмем. Да, наверное, оно не планировало таких нагрузок, бедный этот инструментик. Так.
Ну, сдается мне, буду я работать сейчас с болгаркой. Ладно, сниму, подключусь. Итак, сделал небольшой надрез болгаркой по подшипнику. Я бы даже сказал маленький. И он пошел. Ну, пару раз я его еще молоточком попросил после надреза болгаркой. И вот, короче, он потихоньку ползет. Аж завоняло, как он едет. Сидит, конечно, просто как хер знает, чем я буду прессовать его. Ну, нихера себе. Опа, как шайбу зажал. Это она еще, сволочь, не давала. Так. Мазутяка такая, капец. Шайба. В вековом мазуте. На ней есть парт номер. Интересно. Жапан. Или, скорее всего, это не парт номер, а это отпечаток подшипника, потому что он как-то написан кверх ногами, задом наперед. Да, это отпечаток подшипоса. Мощавая херня. Передаточная 3,7. 37/10. Ну все. Осталось таким же способом прессануть подшипники на этой вот херое. Я надеюсь, они одинаковые. Да. Тут, мне кажется, будет полегче.
Блин, лень так резать. Ну да ладно. Куда дел? Тут, конечно, подшипники получше. Скорее всего, можно было не менять. Никто никогда этого не оценит. Ну, я что-то хочу. Так, сейчас начнется поиск подходящего инструмента. Так. Так, не во что мне упереться. Чикс. Есть.
И вот здесь уже присутствует шайбочка. Очень-очень тоненькая шайбочка. Сейчас мы ее пометим. Что она была здесь? Они где-то там. Ну что ж, повторим. Музыку приходится выключать, потому что у меня баня. Ого, здесь целый пакет шайбочек. Видно, чем я занимаюсь. И это меня ни хрена не радует. Потому что найти что-то подобное будет тяжело. Но мы постараемся. Так. Это я уже забыл, где было, блин. На хвостовике было вот это. А вот это я не помню.
Вот это было под вот этой шайбой. А эта шайба была на подшипнике. Все. И ждет меня волшебный процесс регулировки всего этого добра. Но это потом. Сначала нужно разобраться с рулевой колонкой и, со сцеплением. Это самое пока стрёмное, что у меня есть. Это рейка из цепуха. Такс, ну что, показывать, как я все тут убираю ему. Итак, после недели ожидания пришла отреставрированная рейка. Только пришла она не из, из Генстара, а я отправлял рейку, которая стояла на машине, но был ужасный люфт вот здесь. Там я фотки положу. Но парень с канала Контора Цеха 27 согласился мне помочь. Дядька Максим сказал, что он занят. И что-то там со станком. Ну, Виктор не отказался и помог. Сейчас я попробую разобрать и показать, что было сделано. Такс. Так, ее надо будет как следует отмыть от стружки. Итак, что сделал Виктор? Если вы видите, то там, я не знаю, каким-то титаническим усилием, я так понимаю, запрессовано кольцо под подшипник. И здесь стальное кольцо в алюминиевый корпус. Я не знаю, каким волшебством он тут отцентровался, потому что это достаточно сложно. И как он нашел базы, опять же, для центровки, тоже было, наверное, сложно. Но как-то сделал. И плюс, сами понимаете, она под уклоном, ее очень тяжело выставлять. Витя, спасибо! В общем, я счастлив. Это рабочая рейка, которая у меня стояла на моем Ниссане и работала успешно. Но был ужасный люфт вот в этом механизме. Поэтому я был вынужден прибегнуть к услугам товариства Генстар, которые заставили меня купить донорскую рейку. Я им отправил, они 3 месяца ее делали, отправили мне, и она потекла с 2 сторон. Они тоже восстанавливали посадочные, но, наверное, забыли про гидравлическую часть.
Ладно, спасибо, включусь попозже.